Ну что, ребят, блок сварили, головку сварили. И вот настала брата Димета. Собственно говоря, сейчас почистим. Вот у нас соточка травит. Вынесем на улицу. Припылим. Слышим, да, шипит? Вот оно все шипит. Сейчас будем пылить. Радиатор опрессованный. Запылено 0,03. Все отлично, все хорошо, все проверено под давлением. Брат Димет справился на отлично.